Значит, я вам как юрист еще раз объясню. Мы сдаем не заявление, заявление идет приложение, мы сдаем вам вот звернение клопотания. Ну, то звернение, да, да. Вы должны принять у нас обращение граждан в письменной форме и дать письменный ответ. Понимаете? Это через Надо Конечно, я тоже говорю, прием. Понимаете, это регистрирует секретарь. Мы, рассматриваем дело. Мы в своем журнале. Секретарь чьей приемной? Наши а Ну а почему права? должностное лицо не может принять? Ну, есть общее право, -то, то есть если нет секретаря. Ну, это, понимаете, это вы сейчас говорите, что вы принимаете. Вы должностное лицо. По закону об обращении граждан, если к вам обратились, вы принимаете любое обращение. Да. Потом даете ответ. Если вы рассматриваете не сами, то по седьмой статье вы передаете его на рассмотрение другому органу там, или должностному лицу. То есть если у вас там кто-то должен другой принимать, ну передавайте. Вы же хотите штампик, чтобы вам поставили, правильно, чтобы зарегистрировали? Да мне не обязательно штампик. штампик. Такой... может ставить и подпись человек. То есть в той же милиции, да, допустим, когда принимает дежурный, он справку выдает, еды на облику и сам расписывается. Он никакой штамп не ставит. Потому что если мы сейчас исправляем дату с 15 числа, то человек теряет как минимум на месяц выплаты, потому что сегодня 13. А он 15 к вам обращался. Ну, получилось. То есть, то есть умер тот человек, которого досматривал. нехорошо получилось, да, Вероника Бабулна да. ухаживала за человеком, да, да. который умер 2 мая. 3, мая. 3 мая. И бабушке было 92 года, и есть. она обратилась к нам. Ну, вы же понимаете, вы поступ... работала. Вы же понимаете, что вы не добросовестно поступаете. То есть приносит человек документы, вы должны принять, дать письменный ответ, где ей разъяснить, почему ей не назначена выплата. Вместо того, чтобы принять надлежащим образом документы, вы нарушаете закон об обращении граждан. Не принимаете документы, то есть отдаете ей назад. Вы же 15-го не приняли и не даете письменный ответ. Приходит она к нам на прием в Украинскую Гельсинскую спилку с прав людины. Там у Сахневича в центре мы ведем официальный прием два раза в неделю. Приходит к нам, я спрашиваю, какова причина отказа. Она говорит, я не знаю, мне письменный отказ не давали. Понимаете, устные слова, опять же, если оспаривать, допустим, отказ на еще раз Даете. В понедельник в понедельник вы зарегистрируете это заявление у секретаря управления Хорошо, а почему вы не можете зарегистрировать? Почему человеку нужно еще Потому приходить в понедельник? Вот такое Но где у вас установлено ограничение? Вы что, вы только один вид обращения граждан принимаете? Да. На субсидии? Да. Да. Ну, да. Хорошо.